Каждый автолюбитель рано или поздно сталкивается с этой проблемой, с продажей собственного автомобиля. И вот здесь каждый хочет его продать гораздо дороже. И я вам, ребята, сегодня покажу и расскажу на примере этого автомобиля, как это сделать своими руками и в кратчайшие сроки. Погнали! И кто бы что ни говорил, покупатель в автомобиль влюбляется в первую очередь глазами. И вот поэтому очень важно все нюансы, которые его могут отпугнуть, устранить. Если, конечно же, они не требуют каких-то больших финансовых вложений. И первое, что нам нужно сделать с этим автомобилем, это привести его внешний вид в порядок. Избавляемся от всей ржавчины, которая может отпугнуть нашего клиента. Для этого я использую обычную отвертку. Лезвием я выравниваю ступеньку. Делаю это я для того, чтобы в дальнейшем просадка шпатлевки была меньше. И, кстати, напишите в комментариях, как вы относитесь к этому звуку. Потому что я знаю людей, которые терпеть не могут этот скрежет. Низ передней двери изнутри выглядит таким образом. Задняя получше. Обратите внимание, что я даже не переодеваюсь, не использую ни болгарки, ни дрели, специально для того, чтобы каждый из вас мог повторить то же самое. Переднюю дверь по-хорошему нужно выбросить и поставить новую. И не надо писать, что ты там делаешь залипуху. Да, с этой машиной лучше и не нужно, потому что цена ее будет адекватная. Дальше я беру 80-ю наждачку и хорошенечко подравниваю все неровности и пытаюсь сбить еще больше ржавчину и слегка ее замотовать. Погнали. Ну и, соответственно, на ржавчину я наношу белую подливу. Кто по-прежнему не в курсе, обращайтесь в комментарии. Каждому отвечу, что это за оно. Ну что, оставляем эту подливу на часик, пускай поработает, а сами занимаемся крышей. А на крыше у нас присутствует вот такая вот беда в виде мелких трещин по вот этой вот части крыши. Наша задача устранить это локально, перешпатлевать и покрасить. Причем здесь трещины образовались из-за того, что кто-то когда-то сюда нанес универсальную шпатлевку. Из-за того, что металл расширяется с одной скоростью, а шпатлевка расширяется медленнее, чем расширяется металл, шпатлевка лопается. Если бы сюда была нанесена алюминиевая шпатлевка, тогда бы, скорее всего, ничего не треснуло. При одном условии. Если металл не имеет хлопунов. Просто если он туда-сюда будет ходить, то ни одна шпатлевка никогда в жизни не будет держаться на металле.
Ну вот смотрите, про что я и говорил. Зеленая шпатлевка – это мелкое стекловолокно. Второе – универсалка. Тот, кто ее сюда наносил, он думал, что якобы она что-то удержит. Да неважно, вы сюда бетон залейте, ничего не будет. Крыша кривая из-за того, что здесь то ли прыгал, то ли но она не перевернутая, то ли стучал молотком каким-то, ну непонятно. Ее сначала нужно было выровнять, а потом уже наносить только алюминиевую шпатлевку. Я буду использовать алюминьку, но в данном случае это не столь важно. Куда важнее ее хорошенечко продавить, чтобы там не образовались пустоты. Иначе в резкие перепады температур там будет образовываться либо конденсат, либо воздух в них будет расширяться. И тем самым шпаклевка разорвется. С задней крышкой я проделываю то же самое. Вот здесь сквозная дырка, я просто это расчищаю. Здесь мелкие жучки. Я сначала лезвием их срезаю, потом растачиваю наждачкой. Сейчас я нанесу преобразователь и оставлю это тоже на 1 час. Короче, ребята спрашивали, расскажи, как сделать переход. Значит, сюда я нанес шпатлевку, перемотовал все это 320 наждачкой. Вот так вот я перемотовал 600-очкой. И уже сюда я зашел на 1200. Таким образом, сюда я наношу грунт, сюда я наношу базу, аккуратненько распыливаю. И дальше наношу лак и переходной растворитель. Вот и все. И в принципе так на каждом месте. Так, давайте небольшое пояснение. Сейчас я буду красить, но перед этим буду грунтовать низа дверей. Заклеился специально так, чтобы не заляпать порог. И, соответственно, заклеил молдинги. Так как в баллончиках давление небольшое, сверху можно и не заклеивать. Сверху все точно так же, чтобы не попало на двери и не попало на стекло. Сзади заклеил, чтобы не попало на крышку, когда буду вот здесь вот красить и грунтовать. Здесь, соответственно, номерную рамку эту закрыли, ручку. Сюда я даже доходить не буду. И здесь вот все заклеено таким вот образом. Здесь примерно где-то будем делать переход. Погнали.
Грунт я, ребята, наношу для того, чтобы база не впитывалась в шпатлевку. Потому что если она начнет впитываться, ее, во-первых, понадобится очень много, а во-вторых, потом будет все это обрисовываться, и когда я выгоню на солнышко, оно все будет в пятнах. А то, что там будет коррозировать это или не будет, понятное дело, все это не несет никакой функции. Это больше скорее для того, чтобы было красиво, а не функционально. Короче, открасил, нанес один слой. В принципе, такое отражение с большего какое-то есть, но он очень сильно просел. Второй слой, честно говоря, нет никакого желания наносить. Так, крыша. Ну, на крыше это полный пиздец, по-моему. Ну ладно, хер с ним. Все такое, ну с баллона, конечно, крышу крыть, это полный идиотизм. Вот, задняя крышка, что у нас? На задней крышке тоже все не очень. Сука. Бля, это просто жесть. И здесь два жука было. Раз и два. Но перед тем, ребята, как делать подобные вещи, вы должны знать, окрашенные ли у вас молдинги. Если молдинги крашеные, то такое никогда в жизни не прокатит. И следующим этапом мы устраняем на этом автомобиле все технические моменты, которые могут отпугнуть нашего клиента. К примеру, на этой двери не работает стопор. То есть она открывается больше, чем нужно, и при сильном ветре ее тупо может вырвать. И потом она не закрывается вот так. Она не закрывается, его нужно поправлять. Решаем этот вопрос своими руками. Погнали. О! Итак, механизм я достал. Видите, он разломан. Повезло, что внутри было вот это вот цилиндрик, был штифт, ну и сам механизм. У меня есть сварочник, чтобы это сварить, но
Так как я сказал, что я не буду пользоваться ни компрессорами, никаким оборудованием, я сейчас пойду по кооперативу, поищу, кто мне это сделает за пару копеек. То есть, другими словами, каждый может повторить то же самое. Погнали. Лёшка, братко, сделай мне это чудо-средство. Пожалуйста. Ну вот, как он это сделал. То есть ставим и проверяем, как это работает. Смотрите сами. То есть останавливается во всех положениях. Вопросов нет. Сразу тоже изнутри промазал все пушечным салом, для того, чтобы ржавчина не так быстро распространялась, как раньше. Все полностью собрал. Еще я поменял вот эту вот ручку. Старая ручка, вот она. Причем это от рестайлинговой машины, и она так просто не становилась, пришлось немножко приколхозить. Сейчас все работает идеально. И кому интересно, как такие вещи ставить, то вы мне напишите в комментариях, чтобы я понимал в следующем, снимать для вас такую информацию или нет. Две ручки передние мне обошлись $10. Причем влаживаешь, грубо говоря, $10, а выхлоп получаешь $100. Потому что машина сейчас уже смотрится гораздо практичнее. И в заднем багажнике определенная проблемка есть. Короче, сигналки закрываешь, а он тупо не закрывается. Короче, вывалилась вот эта вот направляющая. Мы ее просто вставляем, и здесь должна быть защелка в пластиковом этом шпингалете. Вот, ее здесь нету, ну просто сделаем пластиковой стяжечкой, стянем, на клей посадим. Вот и все. И вот предыдущий владелец, почему и продал мне ее дешево, потому что вот эти вот все нюансы накапливаются, и он потом думает, да черт с ней, лучше ее продам. А по факту, если разобраться, ну, эти все нюансы решаются на раз-два. Вообще никаких усилий. Единственное, что надо, просто залезть туда и что-то подкрутить, что-то подклеить. И, грубо говоря, за день работы вот над этой тачкой можно заработать $500. Ну и как всегда, перед тем, как показать конечный результат, пару слов. Я знаю, что найдутся те люди, которые будут говорить, что эта тачка шляпа, сделал ты ее как последний конченый перекуп. Давайте объясню. Когда вы приходите в магазин и покупаете какой-то электроинструмент, у вас есть выбор китайский, у вас есть выбор какой-то хороший производитель, который в 3 раза дороже стоит, чем китайский. И вы выбираете китайский. Но подождите, вы же не предъявляете, что там он какой-то конченый или что-то не так. Вы покупаете за адекватную стоимость этот инструмент и пользуетесь. И если он ломается, вы поняли, что вы купили дешевый и никаких претензий не предъявляете. То же самое и здесь. Аналоги такие же, с гнилыми порогами, с гнилыми арками, продаются за те же деньги, за которые буду продавать и я. Идеальные варианты будут стоить процентов на 30, а то и на 40 дороже. И когда человек будет приходить и покупать этот автомобиль, он увидит, что на крыше там все не очень, по низам все там не очень. Я его по факту не обманываю. И он все увидит и поймет, за что такие деньги. Но вот когда есть недобросовестные перекупы, которые, к примеру, в пороге задувают пену,
Ты подходишь, даже тот, кто вроде и шарит в этом, и не видно. Он сделал это таким образом, что, комар носа не подточит. И вот здесь действительно это самое настоящее мошенничество. А это какие бабки, такие тапки. Не хочешь — не бери, иди дальше. Прикол в том, что все это видно на поверхности, и по факту никто ни от кого ничего не скрывает. Так что, ребят, как-то так. Каждый сделает свои выводы и обязательно напишет в комментариях. Смотрим. Ну и последнее. Кто досмотрел до конца, получает бонус. Очень важный момент – это ваши фотографии. Насколько они будут качественными, насколько они будут привлекательными, настолько вероятность выше, что приедут именно к вам. Смотрите, когда продается в объявлениях 100 автомобилей, такие как у вас, человек ленивый, он не будет ездить на каждое объявление. Он будет гортать до того момента, пока фотография его не зацепит. Фотография зацепила, он с вами созвонился, встретился, посмотрел, купил у вас автомобиль. Никогда не фотографируйте автомобили возле всяких помоек, свалок, в каких-то бомжатских районах. Это понижает статус вашего автомобиля. Сфотографируйте его лучше возле какого-нибудь красивого дома, несмотря даже на то, что он не ваш. Не имеет никакого значения. У человека на подсознании сразу будет такое понимание, что у этого человека есть деньги, и он автомобиль свой обслуживает правильно и вовремя. Так что, ребята, как-то так. Если ваш автомобиль не продается, то напишите мне в Инстаграм, я прочитаю ваше объявление и, возможно, найду какие-то нюансы, где можно сделать какие-то лазеечки, чтобы он продался быстрее. Ну и если у вас есть то, что бы вы хотели продать мне, пожалуйста, пишите в Инстаграм, рассмотрю все предложения. Все, ребята, всем счастливо и пока.